что, творцы воплоти, я вас радостно приветствую, наверху здесь. И вот, если есть мухоморчики, то лучше это делать на природе. Так, вышел на природку, поздоровался с ней, расположился. Взял весы с собой обязательно, чтобы знать, сколько там чего. И принял микродозинг. Сидишь, слушаешь, как шелестят деревья, как шелестит грибочек. Я вот всем рекомендую есть его помолом, но можно и так. Без меда, без лимона. Чем тщательнее пережуешь пищу, вообще любую, тем лучше она усвоится. Смотри, какое колечко. У тебя тоже может быть такое. Заказываю посылки, и в каждый пятый рандомно попадается.